Снежок с большим удивлением смотрел на гостя. Он и забыл, когда в последний раз видел лошадей. Тут до него дошло, что этот конь был Джексоном. Тут из-за спины коня вышла Эвани. Привет, Снежок. Знаю, у тебя есть вопросы, но пусть Джексон тебе сам все расскажет. Спасибо, Эвани. Все началось сегодня утром. Я, как обычно, сидел и размышлял, как вдруг ко мне подошла эта юная рысь. И я не придал этому особого значения. Думал, что просто какая-то странница. «Леди, вы что-то от меня хотели? Я вас раньше здесь не видел». Мое имя Эвани. Как я вижу, вы Джексон. А потом эта юная рысь рассказала мне твою историю. И рассказала о ваших планах. Без всяких слов я пошел за ней в клан рысей, так как я не мог бросить сына своей лучшей подруги. Ну и вот так мы оказались тут. Эвани, но как ты узнала, что Джексон был знакомым моей мамы? Вчера я послушала ваш разговор с Лукой и решила спросить у Шейна. И сегодня я решила пойти прогуляться по саванне и по счастливой случайности встретила Джексона. Этот шум услышал Нолан. Правитель клана направлялся прямиком к Джексону и, походу, был серьезно настроен. Приветствую в наших краях, Джексон. Я от всего племени благодарен, что ты смог навестить нас. Мы не видели тебя уже несколько лет. Я буду очень благодарен, если ты последуешь за мной. Мне нужно показать тебе кое-что важное. Конь кивнул. И тогда Джексон и Нолан отправились к кораблю. Предводитель клана рысей сказал Джексону его немного подождать, а сам отправился в одну из комнат. Вышел он оттуда с каким-то моряком. Конь понял это, так как он был в шляпе для моряков и в удобной одежде для плавания на большом судне. Джексон, познакомься. Это Ибрагим. Он один из главных моряков племени рысей. И я думаю, ты сможешь ему помочь. Нолан имеет в виду то, что я никак не мог разобраться в картах. Но ты мог бы мне помочь, так как ты знаешь дорогу в то место, куда мы отправляемся. Ну, если ты, конечно, хочешь помочь. В знак согласия Джексон кивнул. Весь вечер два новых знакомых рассматривали карты и составляли наиболее безопасный маршрут до Китая. Так, что у нас тут? Ну, как обычно, в этих книгах нет ничего интересного. О, нет, мне же нужно встретиться со Снежком. Нужно быстрее идти. Привет, брат. Извини, пожалуйста, что я опоздал. Я просто совсем забыл. Ах, ничего, Лука, я не обижаюсь. Предлагаю сейчас пойти к Эвани. Может, вместе прогуляемся по саванне. Привет, я предлагаю тебе пойти с нами прогуляться, если ты, конечно, не против. Мы хотели вместе пойти к озеру. Я не против, мальчики. Пойдемте. И вот троица сидела на береге прекрасного озера. Ребята с нетерпением ждали поездки в Китай, в далекую страну.
что находится за сотни километров от племени рысей, где наша троица выросла. За эти 2 или 3 года они стали лучшими друзьями, словно считали, что они братья и сестра.